Всем привет, с вами Трайн. Сегодня понедельник, 25 ноября 2024 года. Информация по аккаунту воин фракции. 15,9 миллиона кунаев, легенда, 5 место. Вейв закончу чуть позже. Читеры пока убрали. Будем ли проходить дальше или нет, по времени посмотрим. Башня Старшего Ветра. Обычный 24 круг. 70-й босс. Башня Фатальная Старшего Ветра. 14 круг. 100-й боссы, попробуем их пройти. Ну, испытания обновится только через 9 дней. А испытания уже пройдены. Так, по крипте набираем сердца. Ранее все приобретали. По кристаллам дракона лимит не выбран. Вчера потратили 3000 душ, если не больше. Души уходят просто. Потому что лимит 90 в день. Ну, по 100 кристаллов в день в среднем выходит, короче, если лимит выбирать. Так, давайте пройдем. Так, таланты: стойка льва, точность, бруталка и искусство цунами максимум. Защиты ничего нет. Здесь стойка всадника и так собственно заряд силы. Закаленный организм, шанс сохранить второй СП, собранный заряд силы активного героя. Хочется за ЛЮБО попроходить, но он, конечно, не самый мощный здесь. Церемониалки нету этих боссов, поэтому рептайл из чего будем хилить. А может и не будем. Перебьем вторым. Ну, спецприем будем перебивать, если что, рептайлом. Рейден саппорт для Лю. Каменные волны, блокбрейкер отряда, загадочный фонарь, срезаем силу, синтез зла, сопротивление, может быть метка смерти, режиссерское кресло, криты отряда. Ночной волк со своей бруталкой, медвежий клык, вампиризм, криты, снаряжение на бруталку, скорость может быть. Кожа — это антихил в начале битвы. Сопротивление отрицательным эффектам. Уменьшение шанс крит удара для противника. Бонус здоровью. Церемониал посещаем положительные эффекты. Бонус к урону к здоровью. Кинжал духов вампиризм и бонус к урону. Блокбрейкера нет. Но Лю дает свой пассив к старшим богам. Плащ, тренировочный костюм, снаряжение на френдшип и пробой щита может быть перед любым СП. Пылающий пояс. Это уменьшение блокбрейкера для противника. Можно наложить отчаяние с основных атак. Ну, снаряжение на френдшип и щит. Так, шли шляпа разбойников. Будем раздавать щиты для ночного волка. Круг тени, бонус здоровью и к урону. Срезаем силу. Доводил удача, бонус к урону. И увеличенный урон от основной атаки. Ночной волк по урону побольше, но у него слияние поменьше. Так, тут надо меняться. Песчаная буря. Здесь сильно. Тут снаряжение такое мощное, но бруталка может быть. Самый такой рейн, который перебивает. Посмотрим, что выпадет. По крайней мере, лимит по кристаллам все равно надо выбирать. Да, итоги будут завтра. Так, давайте мы его привяжем. Тем более нас похитили мы скорость. Так, накопим на френдшип. Опять хотел сбежать он. Не получилось перебить. Ну где бруталка-то у тебя, эй?
Ждем анимальти на Лю Кенга классика. Надеюсь, тоже в будущем будут. Снаряга для анимальти. А ночной волк больше всех урона нанес. Ну, он выходил еще, наверное, своим томагавком закидывал. Итак, дорогие подписчики и зрители, прошли, посмотрим, что выпадет. И Китана Ассасин. Мощная героиня с хорошей пассивкой. Кристаллы дракона получили. Ну и будем проходить дальше. Так. 20 часов что-то новое будет, не будет. Под вопросом, конечно. Ну, может, ничего и не быть. Хотя вроде как распродажи пошли. Ну, посмотрим. Но если будут терминаторы, наверное, буду открывать. Вот. Ну, а на этом точно все. С вами был Трайан. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.